Наталя разом з волонтерським об'єднанням SOS Animals і спільнотами з пошуку тварин в соціальних мережах протягом 3 днів займається розподілом 28 собак з Іванівського району у ветеринарні клініки. Наразі всі собаки під наглядом ветеринарів. 2 Наталя опікується самостійно. Первая задача первого дня у нас была забрать этих всех собак у этого хозяина. По разговорам соседей, у него было до этого где-то до 70 собак. У нас уже по факту, когда мы приехали, было 28 собак. Все эти были собаки помещены по ветеринарным клиникам, за что мы очень благодарны. Сейчас собаки находятся в 4 клиниках города Одессы. 10 собак забрал Киевский приют. Животные пришли в истощенном состоянии. Минимальный вес алабая был 18 700, максимальный 24 600. Это при том, что средний вес алабая должен составлять где-то порядка 45-60 килограмм. То есть они истощенные на 60%. Как таковых серьезных заболеваний нету, потому что все собаки молодые. Но из-за того, что плохое кормление, то есть свои нюансы с отреагированием печени, почек и кожные заболевания. Но нету ничего такого критичного, с чем нельзя справиться. То есть, в принципе, все собаки при надлежащем уході і кормленні будуть здорові буквально через кілька неділь. Алла Сухарєва також займалась пошуком притулку для тварин. Розповідає, в якому стані перебували собаки, коли їх знайшли волонтери та співробітники поліції. Собаки были в ужаснейшем состоянии, у них не было ни воды, ни еды. У него есть там лошадь, козочки, собаки питались фекалиями этими животных. В большей степени, что это все-таки алабаи, это сильная порода, они, наверное, поэтому выжили. В прес-службі поліції нам повідомили, що на господаря відкрито кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Лейла Церковнюк, ЮА Одеса.